Здравствуйте, мои многоуважаемые и глубоко уважаемые граждане, сограждане, сэры, пэры, да? Как, мы как в Англии, что, рядом с джентльменами, которые находятся. Короче, вот, суть в чем. Привет, поприветствовал всех смотрящих и не видящих, и видящих, и смотрящих, всяких. Короче, суть в чем? Итого день третий, ребята. Сегодня продолжается постройка камина. Очень, с одной стороны, интересного. Даже, я бы сказал, со многих сторон интересного. Так как вот почему. Смотрим. Во-первых, в строках письма, если кто не заметил, отсюда видно, нет, интересно с этого ракурса, кирпич у нас немного нестандартный. 2NF, по-моему, он называется. То бишь все размеры бьют со стандартным кирпичом, вот с таким. Ну, это вот обычный старенький советский от старой печки. Но, если как заметить, он на 2 сантиметра выше. Этот 6 сантиметров наш родимый, родной, единственный и верный наш кирпич. А этот томский кирпич, ну, 8 сантиметров в высоту получился. Ну, вот так, как-то повыше. Короче, с кирпичом проблема. Заказчик искал, говорит, кирпич, по крайней мере, Белово, Ленинск, он весь объездил. Ну, как мне сказал, поехал в Кемерово. И там, короче, только прикупил кирпич, вот этот томский кирпич, производство томского какого-то кирпичеляпательного завода. Хороший кирпич, кстати. И, ну, вот такой попался. Решили делать из такого, из высокого. Интересно получится. Зато момент такой интересный. Быстрее строится. Ряд положил уже не 6 сантиметров, а 8, да? То бишь 3 ряда положил, получается как 4 обычного. Короче, быстрее где-то в 1,3 раза, да? По-моему, так. Если быть точнее. Не знаю, я в математике не особо. Неохота сейчас думать. Ну, примерно в 1,3. И еще немного интересного из созидаемого. То бишь у нас будет не подсос воздуха, у нас будет с подполья. И, ну, а потом планируется вообще с улицы. То бишь вот здесь мы проложили трубу, он там под полом лежит. Ну, она сейчас вон там в подполье заканчивается пока лежит. Вот здесь, как видно, поставили задвижечку. Ну вот она крутится. Блин, мусор туда не надо бы сыпать. Вон она, труба. Видно, нет? Вон она, обычная канализационная резинка вылезла, надо убрать ее. Замусорилось немного. То бишь отсюда будет подсасываться воздух, чтобы он... Для чего сей подсос? Подача воздуха. Для того, чтобы он с помещения меньше вытягивал воздуха. Потому что камин, дыра 25 на 25 в небо. Видите, сколько он будет с помещения тянуть. А так, ну, здесь хотя бы 12 на 12 он будет тянуть уже с подполья, а возможно с улицы. То бишь с дома теплый воздух не выходит. И больший прогрев, КПД повышается и прочее, по нарастающей. Вот такая канитель. Потом смотрим. Вот он, задвижка открыта. Вот он, канал, который пойдет, по которому пойдет этот воздух. Он вот сюда выйдет вверх. Ну и здесь вверх. И получится с 2 сторон портала. Ну вот, грубо говоря, как портал. С 2 сторон будет оттуда, будет поддувать. Ну и отсюда тоже. Ну, на пламень. Ну, соответственно, я думаю, будет интересен момент. И еще, ребят, один момент интересный в постройке данного изделия, как камин. Трубецкой глотку рвет, да? Кто слышит? Горища с походе. Вернется едва ли, да? Самый интересный момент в постройке всего камина. Я не знаю, отсюда будет видно, нет? Вроде как угловой камин, но он не под 45 мы его сделали. То бишь, не под 45 относительно вот этого угла, который существующий имеется в 90 градусов. Не запутал я вас своей математикой? 45. Короче, получилось, камин у нас, вот получается, он немножко развернут вот сюда,
если видно, вот отсюда посмотреть. Он идет где-то по 30 градусов к к углу, он тому. Ну, такое интересное архитектурное решение мы применили вследствие того, ну, что здесь такое помещение, вот это само, оно не просто квадратной формы, а буквой Г, и как бы надо, чтобы этот камин обогревал вот эту основную зону, а ту зону, которая кухня, там вот сзади меня, ну, не надо, чтобы он грел. Зачем на кухне, да? Стоишь, готовишь, тебе сзади поджаривает немного пламень, не стоит. А вот здесь как культурная зона для посидения. Ну так и вот, ребятки мои, дорогие золотые и серебряные. Получается, третий день сегодня ложусь, вон, 2 часа дня. Половина третьего дня прошло, как видно, мы выложили 6 рядов. 6 рядов. Не пусто, но и не густо. О дальнейшем ходе продвижения работ мы расскажем вам подробнее в следующих выпусках. Ожидайте, да? Ожидайте. Там подписывайтесь, там лайки, сами знаете, все это канитель, обычная интернетная движуха. И, ну, я думаю, на этом хоп, пойдем пока. Как будет дело чуть повыше, чуть побольше, чуть помассивнее, я вам обозначу сей момент. И ну, посмотрим, что получится. А получится, ну, сами знаете, ну, как обычно, ё-моё, получится все четко, классно. Все будет топиться, шкварчать, красиво. Тут что, кстати, мангальная зона будет в самом камине. Ну, интересно, посмотрим, как это выйдет. Короче, с несколькими интересными архитектурными и прочими, как это называется, архитектурными и конструктивными решениями этот будет камин. Ну, зима на дворе, делать нечего особо. Вот первый мой, можно сказать, объект. Второй за зиму. Зима, пора отпусков, да? У печника пора отпуска. Вот так что я не спешу, не тороплюсь. Зима длинная, за недельку, думаю, управлюсь. Сегодня третий день, еще дня 4, короче, я думаю, его выкидаю. Ну, на этом пиши пока, прощай и не скучай, как говорится. Давайте, всем хоп-хей, асталависта и прочие слова из прочих разных языков. Все, всем пока, увидимся.